знаю, что вы хотите от меня услышать. У меня нет для вас никакого трагического монолога или забавной истории. Не представляю, что вам может быть интересно во мне. Может, я вам покажусь какой-то невероятной любовью. Неважно. Но если вам интересно, один мой парень был наркоман, а другой сектант. Смотрите, вообще шизанутый актер. Это так. Он даже не был мне парнем. Он время от времени просто падал на мост. Неважно. Еще был ты. Есть. Осень. Ногами разноцветные листья. Я иду по парку. Еще нужно, чтобы рядом шел кто-то. Неважно, много он говорит, он такой же законченный меланхолик. Важно, чтобы шел рядом, думал о своем, держал за руку. Хорошо, если бы рука была теплой. Мы идем по парку вместе, молчим. Как два корабля, плывущих в огромном океане лиц, событий. Ты ушел такой же осенью. Зимы не будет. Зимы не будет. Без тебя не будет. Без тебя у меня не будет. Не знаю, я не помню. Я обошла все парки, все места, все скверы, где ты мог быть. У тебя нигде нет. Чего ты не позвонишь мне? Нет, нет, ты уехал. Я помню, я провожала тебя. Мы попрощались, я обняла тебя, и ты уехал. Я говорю, что целый день вообще не говорю. Эти правила. И что когда я с тобой общаюсь, она исчезает. Уехала, я так не сказала тебе самых главных слов. Осень. Зимы не будет. Зимы не будет без тебя.
для тебя, а мне не будет. Не знаю.